Привет! Продолжаем вязать куклу Розали. В прошлом видео я уже показала, как вязать ножки, и сейчас буду вязать ручки. Для этого мне понадобится пряжа телесного цвета, белого и розового. И буду вязать крючком 2,5 мм. Ручка будет выглядеть как варежка. И сейчас я свяжу пальчик. Делаю скользящую петлю. И вяжу в нее 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягиваю кольцо. Дальше я вставляю этот хвостик в иглу. Закрепляю его узлами с изнаночной стороны. И обрезаю. И продолжаю вязание. Во втором и третьем ряду я вяжу по 6 столбиков без накида. То есть в каждую петлю я провязываю по одному столбику без накида. Один. Два. Три. 4. 5. 6. Нужно смотреть, чтобы лицевая сторона оставалась наружу. Если вам трудно вязать пальчик лицевой стороной наружу, попробуйте связать его изнанкой наружу, а потом вывернуть его. И третий ряд. И пальчик уже готов. Я обрезаю нить, вытягиваю ее и потом спрячу хвостик, тогда, когда буду вязать ручку. Ручку я начинаю вязать с 5 воздушных петель. Один, два, три, 4, 5. Во вторую петлю от крючка я делаю одну прибавку, то есть провязываю 2 столбика без накида в одну петлю. Дальше вяжу 2 столбика без накида. Затем провязываю 4 столбика без накида в одну петлю.
Дальше вяжу 2 столбика без накида по другой стороне цепочки. И я делаю еще одну прибавку в первую петлю, туда, куда уже вязала прибавку в начале ряда. В третьем ряду я делаю одну прибавку, то есть провязываю в одну петлю 2 столбика без накида. Дальше вяжу 4 столбика без накида. Затем вяжу 2 прибавки. Одна. Вторая. Дальше 4 столбика без накида. И в последнюю петлю вяжу одну прибавку. В четвертом ряду я делаю одну прибавку. Шесть столбиков без накида. Затем 2 прибавки. Шесть столбиков без накида. И в последнюю петлю вяжу одну прибавку. Дальше я вставляю этот хвостик в иглу, закрепляю узлами. Перекрываю это отверстие. Обрезаю нить и продолжаю вязание. Из 5 по 9 ряд я вяжу по 20 столбиков без накида. То есть в каждую петлю я провязываю по одному столбику без накида. Я уже провязала, и в 10 ряду я вяжу 20 столбиков без накида, провязала и вяжу еще один дополнительный столбик без накида, чтобы когда в следующем ряду я буду вывязывать пальчик, он получился сбоку ладошки.
И моя первая петля сдвигается. В 11 ряду я сначала провязываю 6 столбиков без накида на пальчике, ввожу крючок в следующую петлю от хвостика и вяжу 6 столбиков без накида. Хорошо натягиваю рабочую нить. Один, два, три, четыре, пять, 6. Этот хвостик пока оставляю, я его закреплю в следующем ряду и продолжаю вязать на ручке 20 столбиков без накида. Ввожу крючок в свободную петлю. Провязала 20 столбиков без накида. И в 12 ряду я вяжу 6 столбиков без накида. Дальше делаю убавку, то есть провязываю 2 петли вместе, захватываю сначала первую переднюю полупетлю, затем сразу же вторую переднюю полупетлю и провязываю их вместе. Дальше вяжу 16 столбиков без накида. Провязала и делаю одну убавку. Дальше беру этот хвостик, который идет от пальчика, вставляю в иглу, сшиваю это отверстие . Закрепляю нить узлами . И обрезаю. И продолжаю вязание. В 13 ряду я вяжу 6 столбиков без накида. Дальше делаю одну убавку. Вяжу 14 столбиков без накида. Провязала и делаю одну убавку.
В 14 ряду я вяжу 6 столбиков без накида. Делаю одну убавку. Вяжу 12 столбиков без накида. Провязала и делаю одну убавку. А дальше с 15 по 28 ряд я вяжу по 20 столбиков без накида. То есть в каждую петлю провязываю по одному столбику без накида. Я уже провязала. И в 29 ряду на одной ручке я вяжу 20 столбиков без накида, а на другой ручке 10 столбиков без накида. То есть на одной ручке я вяжу до конца ряда, а на другой ручке вяжу до половины ряда. И теперь в первом случае моя первая петля будет на том же месте, а во втором случае она смещается на 10 петель. Дальше в 30 ряду я буду менять пряжу на белый цвет. Поэтому последнюю петлю я не довязываю до конца, беру белую пряжу и последнее движение делаю белой пряжей. И дальше в 30 и 31 ряду я вяжу белой пряжей по 20 столбиков без накида. Я провязала. И теперь эту телесную пряжу я обрезаю и связываю вместе хвостики. Дальше я буду вязать розовой пряжей, поэтому последний столбик без накида я не довязываю до конца. И последнее движение делаю розовой пряжей. И дальше с 32 по 36 ряд я вяжу розовой пряжей по 20 столбиков без накида. А эти хвостики свяжу, когда провяжу ряд до конца. Я уже провязала 36 ряд, и это был последний ряд ручки. И вот у меня получилось, что на одной ручке у меня шов идет с одной стороны, а на другой ручке с другой стороны. Дальше я буду вязать тело по кругу и одновременно ввязывать ручки в полотно. Они будут присоединяться к телу таким образом, и эти хвостики должны смотреть вовнутрь тела. Когда вы складываете ручку пополам, то было бы хорошо, чтобы последняя и первая петля находились посередине. Если у вас получилось не так, как у меня, то довяжите столбики без накида или распустите несколько, чтобы получилось таким образом. И этот хвостик я обрезаю, вытягиваю
И потом закреплю его, когда буду вязать тело. Можно наполнить ручки синтепоном. Я наполняю плотно. Пальчик тоже. Где-то до этого места, чтобы потом продолжить вязание. На этом пока все. В следующем видео я буду вязать тело. Спасибо, что ставите лайки и оставляете комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить следующие мастер-классы. И встретимся в следующем видео. Пока!